Йу-йоу-йоу. Я боюсь рано с ума сойти. И тоже я йо, -йо, йо Боюсь, что какие стоят жучки. Я боюсь, что потеряю все, чего достиг. Ч он? Закончился. так не сделал выбор, что-то упустил. Я боюсь не получить свой чек. С боюсь потерять коннект. Я боюсь рано с ума сойти.

мне люди кажут, что время все очень важно, то я у мужа попрошу новые часы. Я молчу, когда мы стоим у кассы, он никогда не услышит, не бери. Привет, Теодор, да? Я жрать еда. Я поглотитель грачки. Я титель Я боюсь не получить свой чек. С родными боюсь потерять конец. Я боюсь рано с ума сойти. И в квартире, боюсь стоят жучки. Я боюсь, что потеряю все, чего достиг. Так не сделал выбор что-то упустить. Привет, добрый Сук. Спасибо, добрый. Да не могу что рассказывать вообще. якийсь, юморно чоловіко персонажу Нема що розказувати, реально? Вообще нема что про себе розказати. Ну хотя гадрич 75 килограммовый додик. Все мы зази посмотреть, и вот это все это вот это червоное блях. Вот надо взять мою межрядками на меду не Привет, тут как тут Снимаю, в общем, смешные ролики вышел людей. Сергей, безумно можно быть первым. Я такие, я не отрицаю. Я-то и сам знаю. А, три ми мы за два дня выучили. Ну, то все, что он сделал, це за два дня. В вечері порепетировали. И на следующий день я повез молоко. И в вечері, ну забеда. Пошли записали. Ну, то есть. Це мы буквально там пару репетиций. Я вообще не знаю, как я так быстро запомнил слова. Магия. не знаю мы готовимся больше всего все будет здесь середина лета я думаю не раньше Конечно им. В маленьких дозах. Свинину, конечно им. Ч ⁇ ты в манере А что я им? А мы ж ели целый дошишлык. В маленьких дозах. Ела бы чуть-чуть вообще. Очень сухой. А сало. По местам навряд, по селам. Чисто по селам поедем. По райончику. Наши концерты это чисто сборы на засыл. Их никто не финансирует. Мы просто седаем и едем. Со своей клубной техникой. За клуб своей все, все по-простому, да. За клуб, что заправляем машины. И мы. За свою акулу. Кервин. Канаполеона помнишь? Это мой кореш. Ну Ну да. Сабина, привет. Гороховый суп ем гороховый суп, Андрей. Привет тебе. И ем помидоры с гуркан. Чай будем идти пить? Кока-кола. Хочешь, я дал сделать это все. Это Его... Пикзара. Будем кока-колу пить. Ой, хай-хай, ты говоришь, что я... Спасибо. Пью кока-колу. Помню, Доров пришел на ЧБД рассказывал истории. А, пришл история моєго дядька. Мой дядько грав в рок групі І, короче... А по вечерам вони з братками 9 9. тусили в барі. Э, більярд гуляли. І в один із днів в бар заходить голий мужчина. І каже, мені надо твой твоя куртка. Штаны и мотоцикл. А мой дядько курил э, сигары, И он такой берет сигарету и оптицку тушит. Планы? Какие, Андрей, планы? Нема вообще ничего нажить. Не будем колу пить. Планов вообще нету это время, такие планы. День положили слава Богу. Угу. Безумно можно быть первым. Анис Дот. Черный юмор, как вода в Африке. Не до всех доходит. что вспомнил буду чум это еще Мам, ты какие какиеся анекдоты знаешь вообще наверное mm -hmm. <laughs> то есть хочу анекдоты да назад хочу анекдота назад назад я не в анекдоту Заграбаною роботою немає мені. Завтра треба гарбузи обробляти. Я філіо знаю. я посушу. Я взагалі нічого не запам'ятаю. Ти собі є наливай. Ні, себе... не знаю, на знаю. Ти собі є наливай. А я пойду по три корови доїду. Само п'ю, сама й наливаю. Короче, ждем анекдота про лыжницу Однозара. Я фуфло толкать не буду. Что купил, то продаю. Как совру, то гадом буду. Вам историю мою. Привет, Аленочка. Я как раз кушаю. Раз вечерние сказки. Спасибо. Спасибо, Петер. Це гороховий суп. Так все уже слабкий. Гудить і гудить. Не знаю, чи було чи за станції. Гороховый суп. Сейчас найдем. Студенты лыжницы. Я так объелся. Хороший анекдот, мне понравился. Так, Алексей, приветик. Я не курю. К сожалению, я так и не придумал текст до той песни. Возможно, я его и не напишу. Одну, я думаю, дослать работу, вот ту, что э, пародия на песню пойдет. То, что, ну, нема у меня идей текста. Я вам скажу, у меня башка настолько порожня, что ужас. Я и сам иногда дивуюсь от того, насколько она порожня там. Ну, вообще, жесть. Я когда думаю, мне больно. Ну, в общем, я много думать и думать, что думать не для меня. А, а, а. Что такие игра в хомяка? Да, Алексей, да, я. Yeah. Не поки. А зачем? Короче, люди, я за, запущу трансляцию и трохи на комменты поотвечаем, пообщаемся. Просто по мой а вечерок такие приятные вроде. Да, погнали.